Повторяйте Харе Кришна, Махамантра Харе Кришна поднимает нас с телесного на чувственный уровень, чувственно на умственный, собственно на интеллектуальный, с интеллектуальным на духовный. И когда мы будем на духовном уровне, уны материальной природы не будут уже нас терзать. Мы не будем грубить друг друга, не будем хамить друг друга. Не будем было завидовать, было. Да, будем любить друг друга на духовном уровне. Это Поэтому Махамантра Харе энергия Бога. Кришна Рама, имя Бога. И когда имя Бога не отлично от самого Бога, и когда мы с любовью его поем, повторяем и слушаем, эта вибрация трансцендентная проникает через уши в наше сердце. И потаенные уголки очищает и делает человека чистым преданным. Понимаете? И когда мы станем чистыми преданными Богу водными, то обстановка в мире, она изменится, понимаете? Было бы неплохо. Потому что кто-то должен показывать пример, вот вы уже сейчас слушаете, это хорошо. Вы будете повторять Харе Кришна, и вы увидите, что когда мы повторяем Харе Кришна, наша жизнь она про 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 проходит автоматически в гармонию. Понимаете? У нас нет врагов. Мы видим частичка Бога, частичка Бога, частичка, частичка. Все частички Господа, так как и мы. Но мы находимся в материальных телах. Материальное тело это подобно машине. Понимаете? Это машина. Вот. А мы дух, мы вечный дух. Понимаете как?